Всем привет! Это третья часть моего видео про ремонт старого деревянного дома. В этом видео покажу, что нового мы купили для ремонта кухни и для ванной комнаты. Всю технику на нашей кухне мы решили заменить на новую. Начали с холодильника. В магазине я увидела вот такой холодильник LG. Он полностью No Frost и холодильное и морозильное отделение. Также мне понравилось, что он высокий, 203 сантиметра. И его дверца, она открывается без нулевого зазора, то есть его можно вплотную к стеночке ставить. Вот так холодильник смотрится на нашей кухне. Я уже на него налепила несколько магнитиков. Возможно, кому-то это не нравится, это сейчас не очень модно. Но мне кажется, так прикольно, немножко разбавляет все белое. Старый холодильник мы продали на Авито. Кухонный гарнитур мы решили делать своими руками, так как в магазинах они стоят просто безумных денег. И для того, чтобы купить хорошую качественную кухню, это нужно брать кредит, а в кредиты я влазить совсем не хочу. Поэтому я придумала, какой хочу увидеть свою кухню, а мой молодой человек нарисовал ее в программе Просто. Вот так выглядит такой технический чертеж без фасадов. После того, как мой молодой человек нарисовал кухню в этой программе, естественно, учитывая все наши размеры, в другой программе он составил карту раскроя, то есть какое количество деталей должно умещаться на один лист ДСП. И эти карты раскроя он отправил человеку, который занимается, так сказать, резкой этого ДСП. Вот в этом видео я показываю, что мы еще приобрели для кухни. Мы заказали на сайте, кажется, МДМ он называется. Это специальный сайт, где заказывают мебельную фурнитуру. Вот такую сушилку для посуды. Верхняя это была сушилка для тарелок, а нижняя, видно, это сушилка для чашек. Также туда входили 2 пластиковых поддончика. Это такие речки, которые закрывают торцы столешницы, они алюминиевые. Далее мы просто в магазине приобрели различные сверла, лобзики, все то, что может нам понадобиться для сбора кухни. Такое сверло называется сверло Фоснера, оно нужно для того, чтобы врезать петли в фасады. Также различные сверла и крепеж. Это всякие болты, эксцентрики и так далее. Здесь находятся крепежи, с помощью которых мы будем вешать шкафы на стену, и заглушки к этим крепежам. Также мы сразу заказали мебельные петли. Они у нас там различные. Для каждых шкафчиков, можно сказать, свои. Все петли у нас с доводчиками. Это направляющие для выдвижных ящиков, тоже с доводчиками. Здесь показывают целую коробку различных петель. Очень много. Это ножки для кухни, на которых непосредственно нижние шкафчики будут стоять. Ножки мы потом закроем, как специально, не знаю, как это называется, карниз, плинтус, в общем, специальной планкой закроем. А это ДСП, который нам мужчина нарезал по картам раскроя. Сами шкафы у нас будут белого цвета. Фасады мы пока не заказывали, закажем их позднее, так как это самая дорогая часть кухни. Сейчас покажу, что мы купили для новой кухни. Это такая мойка. Такую глянцевую взяли.
Она не очень дорогая, где-то 1800 или 1900 стоила, но достаточно глубокая. Вот, надеюсь, будет нормальная. Потом вот такой смеситель. Сейчас попробую одной рукой раскрыть. Он такой цвет как сатиновый у него. Вот, смеситель где-то около 4000 рублей такой стоит. Вот, ну и тут различные штуки для подключения непосредственно самой раковины. Вот. Также из техники мы уже приобрели вытяжку. Вытяжка телескопическая, то есть она выдвигается. Вот. Там есть две лампочки, то есть она с подсветкой. Фирма называется, кажется, Акпо или Акро, наверное, Акпо, скорее всего. Это польская фирма. Ну, не могу ничего сказать про качество, пока еще не пользовались ей. Также из ремонтных работ мы наконец-то сделали канализацию. Вот, выкопали два вот таких колодца. Каждый колодец по 2 кольца. Один идет основной, второй переливной. Они соединены между собой трубой. Вот, нам их уже подключили, и раковина с кухни уже сливается в эти колодцы. Старый колодец мы, скорее всего, закопаем. Вот, но основное, для чего мы их сделали, это чтобы обустроить ванную в нашем доме. На пол в ванную мы решили положить керамогранит. Вот, а пол у нас был покрыт ОСБ листами. Естественно, деревянный пол, плитку класть нельзя. Поэтому мы купили плиты ЦСП, цементно-стружечные плиты. Вот. Вот так они выглядят, кому интересно. Сейчас я проведу небольшую экскурсию по нашей ванной, так как я ее еще, кажется, не показывала. А там тоже предстоит большой ремонт. Вот так заходим. На этом месте, если кто помнит, стояла печка. Плиты ЦСП мы уже положили на пол. У нас здесь одна батарея. Пока что у нас здесь висят куртки, но как только мы приобретем прихожую, они переедут. Вот. Стены обшиты здесь влагостойким гипсокартоном. Это вывод под унитаз. Уже все подключено, ну, как бы трубы все уже проведены в новые колодцы, так что канализация уже, можно сказать, в рабочем состоянии. С этой стороны идет вывод под ванную и далее под раковину. Еще мы сделали для стиральной машины, ну и для того, чтобы, например, фен включить, 2 розетки. Они такие защищенные от влаги, так сказать, закрываются крышками. Вот наш кот там сидит. Также в ванной у нас сделана вентиляция. Свет выключается снаружи. Сейчас пока что одна лампочка у нас там, поэтому темновато. Вот, и вторая клавиша выключателя включает вентилятор. Керамогранит в ванную на пол мы выбрали светло-серого цвета, такой немножко похожий на мрамор рисунок. Мы его уже приобрели, теперь предстоит укладка плитки. Вот, на сегодняшний день пока что выполнены вот такие работы в нашем доме. Кому интересно, буду продолжать снимать дальше. Всем пока!